Всем привет, с вами Берингтон, и неплохо было бы выпустить данное видео года так два назад, тогда бы оно было как раз в меру актуальным, но это же я... Бля, чё по кайфу-то я делаю, бля? В общем, приятного просмотра. Это в некой мере можно назвать небольшой сборкой, но лично для меня это слегка улучшенная GTA с минимальным количеством модификаций, которые никак ваш ПК нагружать не будут. Сюда вошли такие изменения, как Color Mod, который я использую уже практически год, HD-иконки радара и худа, да, тоже очень инновационные изменения, более легкая версия overdose эффектов и мобильная версия худа для игры, из-за которой, собственно, и появилось желание данное видео делать. Color Mod и эффекты — это модификации, которые я использую уже весьма длительное время, и меня не целиком устраивают. Но как-то мне стандартный худ GTA поднадоел уже, его версия из GTA 5 также в некой мере надоела, и, собственно, из-за этого я пытался найти что-то новое, чтобы мне понравилось, и как раз-таки этот мобильный худ, можно сказать, меня спас. Мне нравится, когда все элементы интерфейса выглядят максимально незаметно и не отвлекают внимание от непосредственно самой игры, и как раз-таки этот худ мои требования полностью удовлетворяет. Изначально его версия смотрелась чуть иначе, но благо без особых навыков в каком-то там мододелстве можно просто поизменять координаты объектов и преобразить худ под собственные нужды, что я, собственно, и сделал. В общем, наверное, это и все. С минимальными усилиями я для себя получил весьма приятную версию GTA, на которой лично я буду ставить разве что какие-то замены машин, скинов и не более того. Да, понимаю, что подобный контент не является особо интересным для вас, но все же я себе определенные изменения с игрой провел и захотел с вами этим поделиться. И если рассуждать более фактично, то это так или иначе мой канал, и поэтому... Бля, чё по кайфу-то я делаю? Напомню лишь еще, что в сообществе ВК проходит голосование за выбор проекта для следующего обзора, ну и думаю, на этом все. Устанавливайте данную типа сборочку, если она вам понравилась, и живите счастливо. До выпуска новых видеороликов. Я не верю глазам, ты не веришь в любовь. Наливай ром, и не только пью кровь. Коктейль из чувств, бьет башню, как Джет Ли. Это фантастика, не представь.